Бюджетное преображение в ванной. Спасая интерьер подписчицы, которой нужно без пыльного ремонта обновить ванную быстро и недорого. Начнем с панелей, которые можно клеить сразу поверх старой плитки, только в мокрой зоне. Все остальное можно покрасить. Пол обновляем уже другими панелями и ставим узенькую красивую раковину, зеркало с подсветкой, меняем душевую стойку и делаем экран из речных дверок. Добавляем декор, стильную штору и готово. Про волшебные панели можно прочитать в описании. А если ты тоже хочешь получить от меня бесплатно такой же разбор, который, кстати, обычно стоит 15 тысяч рублей, то внимательно следи за моими сторис. И как только ты увидишь вот такое окошечко, сразу же отправляй мне фото своего интерьера. Кто первый успел, тот и счастливчик. Потом сторис я удаляю.